Я приехал в город Ижевск в 1968 году. Это было очень давно, это было очень далеко, это был только 20 век. Значит, тогда шло строительство Ижевского автомобильного завода, и очень много молодых специалистов было направлено с различных городов Советского Союза. Я приехал, в частности, с города Москвы. Многие приехали с Ленинграда, с Воронежа, Куйбышева, Саратова, с Минска и других городов. Поэтому такая бурная молодежная жизнь, она не могла пройти и не связана быть с библиотекой. И поскольку мы, военные строители приехали, библиотека имени Владимира Ильича Ленина тогда называлась, ее только переименовали уже в 90-е годы в Национальную библиотеку. Очень много, не только библиотечный фонд, не только я сам, наряду, что у меня было военное образование, я поступил учиться на исторический факультет Удмуртского государственного университета. Тогда еще был пединститут, и учился в Перми тоже. И, конечно, постоянно в выходные дни библиотека работала, читальный зал работал и в выходные дни. И люди, кто занимался, они обязательно приходили и занимались в читальном зале. Я должен сказать, что работники, меня такая с теплотой могу вспоминать те годы, работники, которые занимались и с фондом читательским, и которые были исключительно очень добросовестны в своей работе, высоко подготовленные, могли всегда подсказать, как быстрее выбрать и поднять литературу снизу, поднимали. Это первая часть. Вторая часть, когда было много войсковых частей, и был тогда такой план шефской работы. И согласно этому плану шефской работы, выезжали работники в войсковые части, и среди солдат или среди офицеров, в зависимости от тематики, подготовки, проводили обзор литературы. Обзор литературы художественной. В 60-е, конце 60-х, начало 70-х годов выходила мемуарная литература, военные мемуары выходили. И, конечно, это была новинка. Они квалифицированно могли рассказать в этом мужском чистом коллективе. Красивые молодые женщины, девушки, это совсем по-другому могли рассказать о той литературе, которая приходила у них в фонды. И последняя, работая над книгами, уже последние годы над книгами Маслюкова, Туманова, Демидова, всегда нужно перепроверять некоторые факты, некоторые не по памяти, потому что мы все субъективны. И мы все бываем, вроде бы помним, но бывает забываем некоторые факты. Поэтому газеты, которые фонд есть, они помогали восстановить хронологию событий. И без библиотеки, без фонда, без этой литературы, без газет практически нельзя было это. Я помню, даже в феврале 2011 года надо было последнее сдавать уже в издательство, печатать книгу, не ступая быть самой о Маслюкове. И мне не хватало некоторых деталей, постановлений, сессий других. И я буквально в валенках, холодный, не переодетый, не бритый, заходил, и все равно уважаемые девушки, уважаемые женщины доставали все, поднимали, и я закончил эту прекрасную работу. Так что низкий поклон, а с наступающим столетием это великая дата. Это огромная дата. Это, надо сказать, с низким поклоном для людей, которые делали культурное просвещение для удмуртского народа, для всех народов, которые здесь проживали.